Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbek, Türkmen... Развитие регионов останется нашей главной целью на среднесрочный период. Об этом в ходе международной донорской конференции на высоком уровне сообщил президент Кыргызстана Сооронбай Жээнбеков. Он отметил, что работа по развитию регионов относится к среднесрочной программе до 2023 года. В целях оказания поддержки региональным проектам для создания постоянных рабочих мест будет усилена деятельность финансовых институтов и фондов, обозначил президент. Мы будем реформировать межбюджетные отношения, в первую очередь будем повышать потенциал местного бюджета. Акцент будет сделан на уменьшение дотационных районов. Адресно поддерживая 20 городов точек роста. Важным направлением станет создание в этих городах индустриальных парков и промышленных кластеров. Мы дадим импульс реализации на местах перспективных устойчивых проектов. Через специализацию каждого региона усилим его конкурентоспособность на внутреннем и внешнем рынке, отметил глава государства, добавив, что Кыргызстан полностью использует внутренние резервы для развития регионов, реконструкции инфраструктуры, поддержки региональных предпринимателей, строительства социальных объектов, ремонта дорог. Кыргызско-российский фонд развития, Айыл-банк, РСК-банк, если раньше не обращали особого внимания на регионы, то теперь 80% их средств направляются на сельскую местность. Гарантийный фонд также отдает приоритет региональным проектам. Кроме этого, гражданское общество на местах также активизировалось. Местные предприниматели, молодежные сообщества, наши соотечественники, находящиеся за рубежом, оказывают посильную помощь своей малой родине, помогая решать актуальные задачи. Жээнбеков подчеркнул, что в регионах особое внимание уделяется развитию частного сектора. Оказываем поддержку малому и среднему бизнесу. В этих целях планируется начать работу фондов развития малого и среднего бизнеса, подготовка проектов и создать кластеры. Мы придаем особое значение кластерным направлениям по переработке сельскохозяйственной продукции, швейно-текстильному производству и развитию туризма. Производство экологически чистой сельскохозяйственной продукции остается приоритетным направлением. Через специальные кредитные линии будет оказана поддержка экспортоориентированным перерабатывающим предприятиям, строительство текстильно-швейно-промышленных парков, технополисов и создание на их базе крупных предприятий останется приоритетным направлением, сообщил глава Кыргызстана. Он добавил, что в целях развития туристического кластера в этом году мы объявили политику открытого неба. Необходимо ускорить работу по реконструкции туристической инфраструктуры, ремонту аэропортов в регионах. Акрам Камбаралич, у меня к вам два вопроса. Первый, ваше мнение, впечатление этого форума, а во-вторых, международные отношения и региональное развитие Баткенской области. Спасибо. Во-первых, мое мнение сегодняшнего форума – это, конечно, очень хороший форум, результативный, потому что любые вопросы надо решать путем диалога и переговоров. Сегодняшний форум тоже, особенно для развития регионов нашей страны и, в частности, для развития Баткенской области, даст определенные результаты, так как здесь, значит, на таком высоком уровне все члены развития и партнеры, все участники здесь в одном форуме собрались и обсуждаем текущие вопросы и ближайшие перспективные направления развития нашей страны. Поэтому я считаю, что данный форум и в будущем такого же рода мероприятия необходимо провести, слушать, анализировать и, значит, перспективные планы надо выстраивать совместно, то есть с участием всех доноров, всех, значит, заинтересованных сторон. Поэтому данный форум для Баткенской области, для всех нас, особенно лично для меня, даст очень хорошие результаты. И вместе с тем на сегодняшний день Баткенская область работает не только международными организациями, международными донорами, мы сотрудничаем и с зарубежными нашими, значит, партнерами, особенно самыми ближними соседями. Это Республика Таджикистан, это Сагдийская область, Республика Узбекистан, Ферганская область. Мы постоянно участвуем
участие в различных инвестиционных форумах. К примеру, в этом году наша делегация дважды участвовала в инвестиционном форуме Ферганской области и несколько раз в Республике Таджикистан. То есть мы хотим, использовать тот потенциал, который у нас есть, и, приграничный потенциал, экономический потенциал для развития нашего региона. И в своем выступлении уважаемый президент отметил, что вот железная дорога Китай, Кыргызстан, Узбекистан. Это мы думаем, что в Баткенской области дать свои плоды в будущем. Ну, конечно, это в целом в нашей республике будут принести плоды, так как пользу, те поступления, которые будут после реализации данного железнодорожного пути, это, конечно, будут в республиканский бюджет, и за счет тех поступлений будут выделяться определенные средства для развития Баткенской области, Баткенского в целом нашего региона. Спасибо. Успехов. В настоящее время свободная экономическая зона Бишкек является одним из наиболее эффективных каналов привлечения прямых иностранных инвестиций в экономику Кыргызской республики, благодаря особому режиму, благоприятствующему созданию и развитию бизнес-проектов компаний самого разного профиля. Именно благодаря этому режиму, а также распространению на субъектов СЭС гарантий прав инвесторов и защиты инвестиций, в данное время на территории экономической зоны осуществляет свою деятельность 291 компания-субъект. Свободная экономическая зона Бишкек создана в 1995 году, имеет свою огражденную территорию, самостоятельный бюджет, собственные органы управления и развитую инфраструктуру для осуществления возложенных целей и задач. Целями создания СЭС Бишкек являются содействие социально-экономическому развитию города Бишкек и Чуйской области, обеспечение благоприятных условий для привлечения инвестиций, технологий, создание и развитие производств, транспортной инфраструктуры, современной производственной и социальной инфраструктуры, новых рабочих мест, насыщение рынка товарами, повышение уровня жизни населения. Свободная экономическая зона Бишкек располагается на 3 участках общей площадью 346 гектаров, в том числе на территории Национального выставочного центра в городе Бишкек на участке площадью 43 гектара, в селе Акчи Аламудунского района Чуйской области в 10 километрах к северу от города Бишкек на участке площадью 203 гектара и в городе Карабалта Джейльского района Чуйской области на участке площадью 100 гектаров. В СЭС Бишкек в этом году состоялось открытие 12-й фирмы Аман Гринфуд Аман Бал. При помощи проекта USAID конкурентное предприятие ОСО Аман Гринфуд модернизировало оборудование и усовершенствовала лаборатории для производства меда и продуктов на основе меда. Компания успешно экспортирует свою продукцию в такие страны, как Япония, Южная Корея, Китай и страны Персидского залива, где кыргызский мед пользуется большим успехом. При помощи проекта Аман Гринфуд сможет удовлетворить нарастающий спрос на продукцию, создать новые рабочие места и увеличить продажи. На открытии производства фирмы генеральный директор СЭС Дуйшен Исраилов, генеральный секретарь USAID по Центральной Азии, учредитель и генеральный директор ОСО Аман Гринфуд Кадыр Алы рассказали о продвижении отечественных товаров на зарубежные рынки. Аман Гринфуд – это одна из компаний, входящих в группу компаний Аман. Она была основана в 2013 году. Занимается сбором и фасовкой натурального горного меда и медовой продукции. В товарном ассортименте от компании Аман Гринфуд производится натуральный горный мед. Компания предлагает потребителю высококачественный натуральный продукт посредством обеспечения экологичности продукции, а также внедрения передовых производственных технологий, отвечающих требованиям международных норм пищевой безопасности. Мед и продукция из меда от компании Аман Гринфуд – это натуральные дары уникальной природы горного Кыргызстана. Биздин компания 2013 жылы түптөлгөн. Биз ошол 6 жылдан бери эң чоң жетишкендер катарында биз ошол балаардай тырышчан, эмгекчил команда түзүп алдык. Ошол кесипкөй командабыздын жумуштардын аркасында биз натуральный балдан башка бал азык, бал плюс жана бал суу сыяктуу балга байланыштуу продукцияларды өндүрүп чыгарып баштадык. Алдын болсо кыргыз патентин өткөрдүк. Кээ бир кыргыз стандартта жок тиркемесинде жоктордун техникалык тиркемесинин баарын жазып биз жолдогонбуз. Биз балчылыкты жана балды экспорттоону алдыга жылдырыш үчүн өзүбүз да аябай жакшы бизнес план түзгөнбүз. Ошол бизнес пландын негизинде мына бүгүн көрүп отурасыздар, эң жаңы
эң акыркы заманбап оборудование менен жабдылган завод куруп алдык. Ошол убакытта эң эле баса айтуучу нерсе балдын бардык көрсөткүчтөрүн текшере алган жана балдын кайсыл гүлдөн канча проценттик байланышы бардыгын аныктаган лабораторияны дагы куруп алдык. Бул бизде Кыргызстанда биринчи болуп саналат. Албетте мунун баары жөндөн-жөн гана ишке ашып калган жок. Ошол биздин Кыргыз өкмөтүнүн айыл чарбаны колдоо программасы, USAID-тын конкретный предприятияларды өнүктүрүү программасынын аркасында гранттарды алдык, кредиттердин негизинде ошол оптималдуу турат, ошолордун жардамынын аркасында биз ушул жетишкенге жете алдык. Агентство США по международному развитию USAID передало новое современное оборудование компании Aman Green Food, которая специализируется на производстве натурального меда и продуктов на его основе. Это оборудование позволит компании автоматизировать и увеличить производство, повысить стандарты безопасности и выйти на новые рынки сбыта. В 2019 году компания принимает экспортные заказы в США на 32 тонны. Продукция уже представлена в магазинах Walmart, одной из крупнейших розничных сетей в США. На официальной церемонии вручения помощник заместителя администратора USAID по странам Южной и Центральной Азии Хавьер Пьедро отметил, что кыргызский мед один из лучших в мире. И, если я правильно понимаю, в США будет экспортировано еще 20 тонн меда, так что еще больше моих соотечественников смогут насладиться кыргызским медом, сказал Хавьер Пьедро. Новое оборудование позволит компании соответствовать стандартам сертификации Международной организации по стандартизации ISO и начать экспорт на европейские и другие рынки с более строгими правилами импортного продовольствия. По словам владельца компании Кадыра Али, их лаборатория считается единственной в своем роде в Кыргызстане. Самая важная особенность этого завода – это лаборатория, которая позволяет проверить все качества меда и определить процент каждого цветка в меде, сказал Кадыр Али. Вклад USAID в расширение Aman Green Food привел к созданию нескольких новых рабочих мест в новом цехе. Кроме этого, от этого выиграют и поставщики – 6 пчеловодческих кооперативов и других хозяйств, включая до 1200 индивидуальных пчеловодов, которые смогут рассчитывать на стабильный сбыт. Компания Aman Green Food была основана в 2013 году и занимается переработкой натурального меда для продажи внутри страны и в других странах, в том числе в США, Японии, Корее, Китае и странах Персидского залива. Предприятие было поддержано в рамках проекта USAID «Конкурентное предприятие». Этот пятилетний проект направлен на создание новых рабочих мест через поддержку малых и средних предприятий Кыргызстана. Общий бюджет проекта составляет 22 миллиона 700 тысяч долларов США. В этом году 24 года исполняется, как образовалась свободная экономическая зона Бишкек. Она была образована в 1995 году. И вот сравнительно, да, за 20 лет существования свободной экономической зоны Бишкек привлечено было инвестиций 1 миллиард 950 миллионов сомов. А вот за последние 4 года, 3 года, 2 миллиарда 637 миллионов инвестиций привлекли. То есть за последние 3,5 года 11 заводов открыли, производство именно. Всего 3 зоны у нас. Это вот где мы находимся, бывшее здание, это ВДНХ, здесь 46 гектаров. И в селе Арчи, то есть внизу, где аэропорт, там 236 гектаров. И в Карабалте 100 гектаров земли. Всего у нас 300 с чем-то субъектов на данный момент. Из них 32 страны мира представляют компания. Вот и сегодня такой первый, да, по-моему, можно сказать, там вот именно по сельскому хозяйству, переработке сельского хозяйства, там первый такой мед, кыргызский мед, который мы славится, да, как бы говорим, мед, но никак не могли экспортировать, потому что этот сегодняшний субъект уникален тем, что у него своя лаборатория. И качество все определяют там. И сразу контракт этой компании заключен
с Америкой, Соединенных Штатов Америки, с Японией и с Южной Кореей. И сейчас уже переговоры ведутся Королевство Саудовской Аравии. То есть весь мир охват пойдет. Через эту фирму все поставщики, то есть, которые выращивают мед, можно сказать, отсюда можно отправлять за рубеж. Это 12-й, да? Это 12-й, да. 12-е производство открываем. Это местные первые или как? Нет. Здесь совместные предприятия и зарубежные, чистый капитал там разные, да, и в основном и, то есть учредители кыргызские граждане и зарубежные граждане. Мы планируем, да, но у них контракты есть с Соединенными Штатами Америки, с Японией, с Южной Кореей, Китаем и с арабскими странами. Я думаю, там объем очень большой будет. Вот на сегодняшний день где-то около 50 человек рабочих мест открыли. До конца года, то есть до весны, что до следующего года, где-то 100 человек рабочих мест будет. То есть количество тонн, это все там зависит, как мы заготовим, да. Женская национальная сборная Кыргызстана по волейболу завоевала бронзовые медали чемпионата Азии среди команд центральной зоны. Турнир прошел в Даке, Бангладеш. На старт чемпионата вышли 5 команд. По итогам группового турнира кыргызстанская команда завоевала право сыграть за 3-е место и побороться за бронзовую медаль. Соперником стала сборная Бангладеш. Уже по прилету в международном аэропорту Манас весь состав Федерации волейбола Кыргызской республики во главе с Эльмурзой Сатыбалдиевым встречал национальную женскую сборную страны. Заранее мы вас поздравляем, скоро у вас 90 лет. Во-вторых, наши девушки заняли 3-е место по зонально-азиатском чемпионате. Что могли бы сказать по этому поводу? Ну, по этому поводу, что сказать, не скоро нам 90 лет, нам уже 90 лет. Будете отмечать в декабре? Да, будем отмечать в декабре, дай бог. Да, сегодня такое радостное событие, мы здесь все сидим, ждем наших девчонок, которые должны прилететь минуту на минуту. Они стали бронзовыми призерами в зональных играх Азии. Чем я и всех спортсменов, любителей волейбола, народ Кыргызстана, любителей спорта поздравляю. Ну, сегодня прекрасный день, потому что наши девочки заняли 3-е место в чемпионате Азии по зональной. Вот поэтому сейчас мы готовимся встречать. Что скажу? Молодцы девочкам. Они здорово выступили. Хотим поздравить всех наших сборных. Ну, они очень молодцы. Вот эта история кыргызского волейбола вот среди женщин, да, вот это первый раз. Вот поэтому мы надеемся, что в дальнейшем мы будем работать. Успехов! Анкудинов Андрей Владимирович, старший тренер мужской команды по волейболу Кыргызстана. Хотелось бы поздравить всех болельщиков, всех любителей спорта, волейболистов с прибытием нашей команды женской и высокого результата, показанного этой командой. Я думаю, что для нашей женской команды это достаточно высокий показатель наших спортивных достижений. В связи с тем, что у нас не очень часто команда выезжает, я думаю, что опыт международный всегда будет полезен для
подрастающего поколения, потому что команда молодая. Я думаю, что да, и женская молодая команда, и перспектива достаточно хорошая на будущее. Я думаю, что время, которое они будут уделять подготовке, пройдет не зря, и они покажут еще более достойный результат. Сегодня мы встречаем наших дорогих женщин, волейболисток, членов сборной Кыргызстана, которые возвращаются бронзовыми призерами первого чемпионата Азии, центральной зоны. В упорной борьбе они победили такие команды, как Афганистан, Бангладеш, но вернулись к нам с 3-м местом. Мы этому очень рады, потому что это, в общем-то, первое такое начало, и я думаю, это позитивное и хорошее начало. В дальнейшем у нас перспективная команда, молодые девочки. Можно сказать, что возраст такой, что одна из представительств буквально 15 лет, высокая девочка. Рассчитываем на нее. И вообще девочки молодые и перспективные. Поэтому рассчитываем на то, что у нас в дальнейшем по женской сборной будут хорошие успехи. Ну и вроде приехали без травм, с хорошими эмоциями, на позитиве. Мы смотрели трансляцию и видели их радость, когда они победили. Мы искренне радовались вместе с ним. Отметим, центральный блокирующий национальной женской сборной Кыргызстана Айдай Кадырова признана лучшим игроком матча против сборной Бангладеш, а 15-летняя Камила Омурбекова стала лучшим игроком матча. Бұл турнирде Салам Алик клубтан 4 лучший игрок алдық, 4 лучший игроктор ценные призы алдық. Лучший пасующий да биздин клубтан болду. Буюрса бронзага ойнодук, бронза биздик болду. Бул биз үчүн эң биринчи жакшы жеңиштерден деп ойлойм. Көп өлкөлөр менен достоштук, кыздар менен тааныштык. Бардыгыбыз достоштук. Я желаю нам только больше побед. Нам нужно упорнее тренироваться. У нас очень большие шансы на то, чтобы взять Азию в следующем году, если мы будем много работать. А мы будем много работать. Вот. Я желаю всем нам успехов. И мужской сборной тоже наших успехов, побед. И только вперед!
Salam Kore. Salam Uzbekistan. Salam Uzbekistan. Salam Samarkand. Salam Samarkand. Кыргызско-турецкая строительная фирма «Босфор Аква» была создана 14 лет назад в Бишкеке. Компания занимается строительством бассейнов, фонтанов, турецких хамамов и укладкой спортивных покрытий. Наша строительная компания на рынке Кыргызстана уже более 15 лет. Мы занимаемся строительством бассейнов, аквапарков, детских бассейнов, детских аквапарок, аквазон. Также мы занимаемся строительством фонтанов, мини-футбольных полей. Мы для бассейна устанавливаем систему фильтрации, освещения, подогрева и все, что касается бассейных принадлежностей. Все товары у нас привозятся из Турции, с Европы. Качество у них европейского стандарта. Гарантия также у нас есть. Полное сервисное обслуживание предоставляем. Работы предоставляем как на дому, так и в общественных местах. Есть модернизированные робот-пылесосы, которые самостоятельно чистят. Все это привозится. Мы все оборудование обучаем, показываем, как используется. В дальнейшем у нас идет сервисное обслуживание, помогаем в дальнейшем ухаживать за бассейнами. На данный момент наш аквапарк, строительство аквагорок, единственный в Кыргызстане. Мы занимаемся также установкой, привозим все материалы из Турции, устанавливаем аквагорки любого размера, любой цвета, все на выбор клиента. Под заказ возится все. Большинство наших заказов приходит с Сыкульской области, из пансионатов. Многие пансионаты также строят бассейны, которые подогреваются, фильтруются, также идет освещение, детские аквагорки, акваигрушки, зона отдыха. В сегодняшний день у нас две офиса, один в городе Бишкек по Кулатово и один в городе Ош, улица Мануева. Это цветное освещение подводное, оно безопасное, работает через 12 вольт. Его можно использовать как для бассейна, так и для фонтанов. Это сделано из нержавейки, там 9 разных цветов, управляется через блок управления. Есть и также пластиковые освещения, они также цветные, безопасные, работают через 12 вольт. Есть круглые, есть квадратные, они также цветные, разные цвета, около 6-7 разных цветов дает. Это облицовочный материал для бассейна, который используется только под водой. Это кафель керамический, это стекломозаика. Она сделана из каленого стекла. Также это привозится у нас из Турции. Также есть облицовочный материал для бассейна. Это алькорплан, это пленка, также турецкого производства. У него разные расцветки. Можно под выбор, под желание клиента выбрать любой цвет. Предоставляем все услуги, все работы по очистке, обработке всех облицовочных материалов. Это насос специальный для фильтрации для бассейнов, аквапарков. Здесь идет двойное жесткий очистки фильтр идет, и здесь помпа. На него идет гарантия производства турецкое. Качество у нас год гарантии, качество европейского стандарта.
Все размеры, всех разных кубатур и вид у нас есть. Это песочный фильтр. Фильтруется вода в бассейне. Внутри находится кварцевый песок, который очищает мелкие и крупные частицы бассейна. Здесь также идет переключатель, который переключается на несколько видов. То есть очистка бассейна, самоочистка своего фильтра внутреннего. Кварцевый песок, он съемный. Его можно менять в 2-3 года один раз. К нему идет вот такой барометр, который показывает уровень очистки и уровень загрязнения внутри песка. На него также у нас идет гарантия 1 год. Мы его привозим из Турции. И в дальнейшем у нас есть сервисное обслуживание по ремонту фильтров, по ремонту всех запчастей фильтрации бассейна. Мы продаем химию специальную для очистки бассейна. Они безопасные. Даже если они попадут в глаза или вы случайно выпьете в бассейне, она безопасная. Никакого вреда для здоровья она не идет. Здесь идет специальная очистка. Это алгасид против зеленения воды, против очистки воды. Также для дезинфекции воды мы используем таблетированные хлорки. Таблетированная хлорка, она концентрированная, она тоже безопасная. Его обычно используют для питьевой воды. Также его используем в бассейн для дезинфекции воды. Особенно они нужны, если этот бассейн коммерческий, и там идет большой поток людей, где большое количество людей находится в одном бассейне, то обязательно нужно чистить бассейн и использовать специальные химикаты, они безопасные, и также привозятся все из Турции. Это все наши фитинги и трубы, которые используются для установки системы фильтрации бассейна. Это фитинги самого лучшего, высшего качества, которые сделаны для очистки системы. Она используется для пищевой промышленности, она безопасная, никакой химии внутри нету. У них очень высокая выдержка давления, самые маленькие у них 10 атмосферных давлений. Сегодня сотнями фирм по всему миру выпускается огромное количество разнообразного оборудования для обслуживания бассейнов, для фильтрации и обработки воды, для лечебных и спортивных целей, для развлечений и украшения. Все это оборудование поставляется из Турции. Строительная фирма «Босфор Аква» первая и единственная по возведению аквапарков в Кыргызстане. Мы ждем всех наших клиентов, которые желают построить у себя дома или коммерческие бассейны, аквапарки, детские зоны, фонтаны. Все, что касается фильтрации, освещения бассейна, все у нас есть.